Я думаю, всем владельцам фокусов третьих седаны знакома ситуация, когда что-то сзади гремит, скрипит и так далее. Вот мы видим, машинка прошла всего 3000, почти 4 километров. И вот что я обнаружил. Задние фонари, у них закреплены всего в двух местах. Вот одно и второе, пластиковыми такими гайками. И вот что мы видим. Слушаем внимательно. Фонарь весь шатается и гремит. Хотя я постукиваю слегка. Левый фонарь я уже починил и обработал. Фотографии приложу. Как мы видим, здесь никаких звуков теперь нет. И ничего не гремит. В отличие от другого, который я еще не делал. Вот такая новая машинка.